люди в форме работников милиции с владельцами квартиры под выдуманным предлогом не оплаты за аренду. И якобы прозвучала информация, что здесь лагируется или хранится оружие. И они зашли без моего присутствия. Я был в это время на прямом эфире в громадском телебачении. Вот они делают э, сейчас обыск незаконный в частной квартире. Я их предупреждаю, что жилье является э, квартирой почетного консула Гамбии в Украине 2010 года. И согласно конвенции 61-63 -го, -го года я имею такую же неприкосновенность, как и штатный консул. Но все равно происходит действие, у нас тут присутствует адвокат, адвокат это все фиксирует. Вот. С моей точки зрения началась зачистка министрам внутренних дел Аваковым, всех активных спикеров, которым не нравится то поведение, которое происходит. Основная причина заключается в том, что Национальная гвардия должна быть такой, как они ее видят, как внутренние войска, а не громадская инициатива, на базе которой будет формироваться дальше костяк Национальной гвардии. То есть перекрашивание ВВ. Штучный, под, штучное подразделение, как впервые, это то, как они видят Национальную гвардию. Хотя название запатентовано за нами, и 29 января мы ее регистрировали, мы ее запустили в Украинском доме. Когда Захарченко нам дал 10 лет, мы не боимся ни Захарченко, ни Авакова. Я вас всех люблю, Украина всегда победит. Какими документами пришли? Ни с какими. Владимир Васильевич, у вас да. есть оружие там в квартире? Нет, там есть вещи э, майдановцев, которые они собирали в качестве трофеев. Вы их можете посмотреть. Это какие-то самоделки, но это э, сотника майдановцев, выпускают сюда ночевать. Потому что я пускаю людей всех ночевать. Они нашли вместе с его вещами какие-то вещи, которые он делал на Майдане. Это все мы можем дать вам э, фотографии, чтобы вы посмотрели. Владимир Васильевич, а вы уже обратились в Министерство иностранных дел Гамбии, как почетный консул? Что вы говорите? В Министерство иностранных дел Гамбии вы обратились, они должны как-то прореагировать, нет? Они не могут сейчас, они не выпускают меня из квартиры, мне нужны средства связи для того, чтобы немедленно поставить министерство в... в, в, это, в ну, в известность. А на, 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 сайте Министерства внутренних дел словами и госпожи Билла говорит о том, что это приватная какая-то ссора, что вы не оплатили аренду этой квартиры. У меня есть договор с владельцем квартиры, который предусматривает, что я заплатил им все с половиной тысяч долларов в начале заключения договора и срок оплаты следующей суммы конец марта месяца. Значит, мы готовы. Наш адвокат встретился и говорит, что мы до конца марта, потому что мне квартиру компенсирует напрямую владельцу, компенсирует Министерство иностранных дел. У них начало года бюджет. Страна не богатая, поэтому достигли такого соглашения, что до конца марта будет оплата. и почетного консула во время Майдана э, э, сгруппировал э, громадские инициативы и за, э, запустил проект Национальной Гвардии. Зарегистрировали его в Институте Патентоведения. Сделали, э, п, провели обидность, так называемую присягу. Первые 260 человек в Украинском доме приняли присягу, после чего, к сожалению, 27 человек погибло в, в Небесной Сотне. Дальше мы продолжали работу с фракциями После принятия закона мы договорились о том, что общественная инициатива и законодательная база будут объединены. Свобода подала, информ... подала изменения, что, начальник... что Национальную гвардию будет возглавлять человек с подачей исполняющего обязанности президента из утвержденный Верховным Советом. Мы постарались и мы оторвали ее от Министерства внутренних дел, потому что майдановцы не согласны с тем, чтобы это было перекрашенные внутренние войска. Вы сейчас от имени всех Майданов что вы говорите? Нет, вы я говорю от имени той группы, которая объединилась в громадскую инициативу ⁇ Национальная гвардия ⁇ Скажите, пожалуйста, насколько законно э -э, в громадской инициативе э -э, копировать название и, может быть, даже функции государственного органа, который является... Да, мы не копируем, мы зарегистрировали за собой в Институте патентоведения это название, ничего не копируя, согласно законодательству. Закон, который был принят в Верховном Совете, не поинтересовался. И зафиксировано это название за кем-то, либо не зафиксировано. Как они не интересуются никакими другими действиями. Они считают, что они над законом. А что-то еще вы зафиксировали, запатентовали, например, Министерство внутренних дел. Не патентовали, нет? Я на провокации не реагирую. Даже Владимир... милиции. Владимир Васильевич, а можно да. еще раз объяснить, почему вам не хотят? Они выполняют заказ министра внутренних дел. Есть вероятность ареста? Не знаю. Их спросите. А они... Не знаю. Я понимаю, что они без санкций, без разрешения, зашли в частное жилище и в частном жилище делают действия. А у вас есть возможность... Можно зайти в квартиру? Я не знаю. Ну, а вы можете выйти с квартиры? Что вы Вас выпускают с квартиры? Я не спрашивал. Пока меня опрашивают на час проведения, на время проведения следственных действий, пока не выпускают.